Пять баллов вам разбил Григорьевна. Красиво вы с флагами сработали. А что я сработала с флагами? Ну, хорошо. А ну, что я сработала с флагами? Лишь люди, я тебя просила, что тебя по-хорошему. Ну как по-хорошему? Ну я тебя просила, что ну, ну, ну неоднозначно и, люди относятся к этому. Пускай ко относятся к однозначному, что нам надо строить государство, наши страны. Под, не под этими тех, флагами во воюют и погибают погибают уже три года. И ВСУ, и добровольцы. Государственную... Людмила именно под этими флагами на войне воюют. Флаг э, наш родной, желтый блокетный, это флаг государства. Это государство, которое должно быть построено. Вы... А тот флаг, под государственная которым воюют... структура сегодня, это, это не у тебя да? на балконе, не у меня на балконе. Где? Это не государственное учреждение. А, как? а какое не государственное? Да коммунальные, это коммунальные, это было... но это же, вы же не Они имеют одинаковый статус, что одно, что другое примечательно. Людмила Григорьевна, вы понимаете, что снимать те флаги никто не будет? А я их тебе снимаю? Не, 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 вы понимаете, что вы сейчас людей кидаете под танк. А я кого-то, хоть кому-то дал распоряжение, не, не, не. чтобы это было? Послушайте, э, само собой разумеется, что если весить те флаги, Э, ну, наши государственные, то надо снять эти. И вы, вот и сами бы это сделали. И вы, используя худску, вы знаете, что такое хуцку? Конечно, не знает. знаю. Да. ну, вы все прекрасно Я знают. не знаю, я тебе клянусь, ну, что я ну, я не знаю. Ну, откройте Википедию, прочитайте, что это такое. Вы сделали все красиво. Ван 5 баллов. Как политику вам 5 баллов. Я не делала есть ничего. Чего это не моя идея была. Значит, знала. здесь кто-то есть умнее вас. Я думаю, ну, шо, я шо? сомневался. Молодые, умные, сегодня. Не-не-не. А, ну вот эти, которые на четвертом этаже пьяные сидят, молодые умные. Хорошая у вас команда. Людмила Так вот, смотрите, сейчас кто-то полезет снимать эти флаги. Никто не полезет. Я вам говорю, что никто не полезет. Никто не полезет. То есть я команды Смотрите. такой не дам, от меня такая команда Людмила не поняла. Ну правильно, у Бондарчука, вот этого алкаша, который сидит на работе, ваш дам или в том, секретарь, и бухает Только полезут люди, которые снимают, и виноваты будут они. И э, ребята, еще раз ребята, раз говорю, ребята которые не вешали этот флаг, сегодня непосредственно находятся на войне. Я да. им позвонил, они говорят, ну, никто а, не а как, а как Ты же. Ты можешь старт, поверить, где мне мы живем? что никто не, повер... не полезет. Ты можешь мне поверить? Сколько раз я уже вам пытаюсь. И решить, что и меня я, где я, я тебя лично обманула, то, что я тебе пообещал. Да я обещаю не... только то, что я могу. Мы уметь. хотим жить в нормальном модель. И я хочу в нормальном Так Давайте вместе его делать. Ну давайте. Давайте, давайте вот этих мерзавцев, негодяев бездельников выгонять. А... Это в вашей власти сейчас взять его и выехать за пьяно поставьте нормального человека. Верните ту же саблину. Она работает. я ее снимала саблину. Я не знаю, из-за ваших политических, да но это нельзя это заниматься не политикой, хозяйственной деятельностью. А я политикой ну, не занимаюсь.